Всем привет! Сегодня я снимаю видео «Мой день», то есть вложек. Я просто вообще не хотела вставать. Сейчас время 9 часов, ну, можно сказать, ровно. А мне в 10 уже нужно быть там. Я не знаю, успею я вообще собраться, потому что мне мама вообще... То есть она проспала тоже. Все, сейчас я встала, умылась только, вообще ничего не делала, только умылась. Сейчас у меня варится каша. Вот в таком пакетике. Я сейчас покушаю, потом пойду одеваться. Еще я заплела косички такие вчера вечером. Нужно их будет расплетать и ехать. Я боюсь очень, что я вообще не успею. Ну, у меня через 10 минут должна уже каша свариться. Сейчас каша должна навариться еще 10 минут, но у меня и так уже все, ну, уже графика ушло. Я боюсь, что я вообще не успею, так что я сейчас буду плоечкой мои косички, ну, чтобы они были еще лучше. Ребят, я уже закончила вот эти вот косички заплетать, плойка проходить. Я уже кашу сделала себе, вот она. Но я не успеваю ее кушать, потому что у меня уже очень мало времени, у меня осталось полчаса. Мне нужно собраться, еще что-то с прической сделать. Так что я сейчас буду кушать, одеваться, краситься. Я не знаю, что буду делать, но, короче, буду торопиться, потому что реально времени нету. Сейчас я буду их расплетать, потому что я уже не знаю, что я буду даже делать со своей прической. Я не знаю, как она получится. Я не знаю, придется ли мне ее выпрямлять, делать какую-то другую. Просто делаю я это первый раз. Вот посмотрите, что это такое. Так что сейчас будем смотреть. Короче, ребят, посмотрите, что у меня получилось. Это нереально ужасно. Мне это вообще не нравится. Теперь я буду плойкой выпрямлять волосы. В общем, ребят, я уже собралась. Тут ветер. Слышно меня или нет? Я не показывала вам ничего, потому что я просто собиралась, я бегала туда-сюда, и поэтому я вам ничего не показывала. Все, я уже оделась, обулась и вышла. Теперь мы идем в школу и скоро будем уже выезжать. Мы уже подходим к школе, то есть уже подошли, считай, уже заходим. Все, я уже в школе, да? Да. Сейчас уже все пришли, скоро подъедет автобус. А пока было скучно, мы сняли видео в лайк. Ссылочку на меня оставлю в описании, так что быстрее переходите по ссылочке в описании и смотрите это видео. Теперь мы идем расписываться. Мы расписались и сейчас будем уже выходить. Мы уже вышли и идем. Мы уже сели в автобус и едем. Приехали в кино. Мы уже сели. Сейчас мы вышли из кинотеатра, ну как бы из самого зала, чтобы поснимать видео. И сейчас мы опять пойдем смотреть этот фильм. Все, мы уже сели и едем домой. Купили чипсы и едем домой. Все, я приехала домой, ура! Я прям очень устала, просто капец как устала. Вот, и сейчас я пойду домой. Наверное, ну, я хотела убраться сегодня в доме, чтобы завтра не убираться. Но я думаю, что сегодня не получится, потому что у меня спит брат. Так что завтра я уберусь. Ну, а сегодня, наверное, весь оставшийся день я буду гулять.
Так что смотрите это видео, не переключайтесь, потому что я сегодня снимаю влог, а не просто мою поездку. Так что смотрите дальше. В общем, ребята, я уже... я ничего не делала, поэтому я вам не снимала видео. Я просто лежала на диване в телефоне. Не пошла я гулять сегодня, потому что мою подругу Руслану не отпустили гулять. Так что вот так вот. Я убралась. Кто хочет посмотреть, кто хочет, чтобы я вообще засняла мою уборку, как я убираюсь, то пишите в комментариях. Давайте наберем под этим видео 5 хотя бы лайков, то я обязательно выпущу видео с моей уборкой, как я вообще убираюсь. Вот, и сейчас я убралась и хочу уже покупаться и ложиться уже спать. И в понедельник получу всякие масочки. Сниму, даже вы можете не писать в комментариях, потому что я сниму распаковку. Я буду заканчивать видео. С вами была я, Настя. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал.